Целую неделю я хотел поехать на рыбалку. Заколебался я уже на работе, а хочется на природу потянуть холодненькой. Хоть и жена грозит разводом, но я все равно взял и поехал, бо я рыбак. Я копаюсь за сараем, где ж червяк. В детстве укусил меня сосед-рыбак. Спит жена, мой ласковый и нежный зверь. Я молился, чтоб не заскрипела дверь. В 5 утра покинул я родной свой дом. Кинул я рюкзак в багажник, снасти в нем и поехал тихо, не включая свет. Я на озере встречаю свой рассвет. Я крючок привяжу, на червя поплюю. Возвращайся с добычей родной. Не сама, то хоть плотки какой наловлю, а то котик не пустит домой.